Привітання від дітей сумчанам. Учора ввечері учасники хору 29 ї школи організували різдвяний флешмоб в торговельному центрі Мануфактура у такий спосіб розповіли про своє улюблене заняття, співи та поздоровили перехожих сумчан зі святвечором і різдвом. В он э, пришел на эту землю и умер, чтобы мы, чтобы нас спасти от э, греха. Мне сильно понравилось, я первый раз выступаю. Я думаю, что наше выступление понравилось многим людям. Мне с выступать, так багато, так бы много э, было людей и мне взагалі подобається исповеди. Мне понравилось, как мы пели и как нами восхищались, когда мы закончили. Чтоб ты хотел побожать и с умтянам, Я хочу, чтобы у них все было хорошо, чтобы они, чтобы у них не было никаких проблем и и чтобы у них были все мечты. До участі у флешмобі напередодні святвечора залучили 38 дітей. Це частина молодшого хору 29-ї школи мелодія. Учні 3 х та 4 х класів. Тут діток сподобалося? Так, звичайно, сподобалось. Чим сам? Добре, ну репертуаром їхнім. Що такі маленькі, а вже співають такі гарні пісні. Це так і взагалі… Гордость одолевает за Украину, за то, что у нас растет такое подрастающее поколение. Дети могут собраться, спеть колядку, вот, и хорошо спеть, надо сказать. Это классно. Хотели подарить ту радость предрождественскую, то счастье, те эмоции, то тепло, которое чувствует вот именно чистая детская душа, чтобы донести до каждого взрослого человечка. То предрождественское состояние, которое в принципе и должен испытывать каждый человек. Ведь в каждом из нас живет, по сути, ребенок. Вот как дети принимают рождественские радости, так бы хотелось, чтобы взрослые радовались и понимали, что это такое, что это поистине чудесный и прекрасный праздник. И научились так же радоваться, как и дети.